Ну что, перед вами очередной шедевр. Смотрите, какой крутой кошелек. Смотрите на эту кожу. В общем, что тут говорить. Я надеюсь, вы уже много чего понимаете в коже. И сами все видите в сравнении мои изделия и другие. Все полностью вручную. Это классная модель, объемный карман, влезает без проблем пачка денег, карты, ПТС, паспорт. На молнии тоже очень крутой отдел. Всякие бумажечки можно постоянно прятать.